Поменяю руки. Всем привет, меня зовут Бахар Сергей. И всех с приятным аппетитом было наконец-то поесть. Я тоже с вами поел, чтобы быть как-то наравне. Окей, я расскажу немножко, чуть-чуть буквально о себе, потому что я вас не знаю, вы меня тоже. Ну и так познакомимся. Я работаю уже пятый год, пошел работать специалистом по контекстной рекламе. Приятная новость заключается в том, для меня приятная новость в том, что я работаю с рынком Украины, и 80% моего времени занято, как вы уже могли догадаться, Google AdWords. Кроме того, что я увлекаюсь маркетингом и прочими делами, я еще ведущий участник в сообществе, уникальная платформа, благодарен за возможность выступить, и кроме того, в последнее время и вообще за всю свою карьеру я много учу. Я много учу специалистов, и мой доклад как раз посвящен тому, как и что, и с какими трудностями я сталкиваюсь. Например, у меня сейчас есть группа, я читаю в Одесской академии «Шаг». Курс интернет-маркетинга, это очень весело. И подробнее, о чем сталкиваюсь я, когда начинаю учить. Ну, во-первых, конечно, это муки обучения. Если вы хоть раз, я наверняка уверен, что у всех есть родители, и вы пытались хоть раз объяснить, там, создай новую папку, либо включи компьютер, либо что-то делай, вы понимаете, с чем приходится мне иметь дело каждый день, в принципе. Но э, я всегда мечтаю о более высоком. Я всегда... Мне нравится это выражение, оно такое оптимистическое. Я всегда стараюсь дать людям больше дать своим студентам больше, стараться целиться в Луну. Если даже человек не очень хорошо себя проявит, то мои ожидания и мои запросы, они дают гораздо больше студенту, и студент становится на порядок выше. Моя задача, я буду сейчас говорить о качествах внутренних специалистов и то же самое качество, которое я хочу развивать в своих студентах. Это может быть поможет вам, потому что в любом случае к вам подходит и говорят, что это такое показатель качества, или клиент вам говорит. вот эти все моменты сейчас буду затрагивать. Давайте начнем с того, что в какой-то момент я понял, что навыки — это ничто, в принципе. Вся классическая схема образования — это научить вас складывать 2 плюс 2. Смотрите, вот эта конверсия, ее нужно поставить в код конверсии. Но, по сути, все сводится к тому, что у человека развивается определенный тип мышления. Если у человека есть определенный тип мышления, он может пойти в любую сферу. Он может пересесть с Яндекса на... Google, с Google на Яндекс перейти, там, Mail.ru, Target, куда угодно, и все равно у него все будет получаться. Знаете, есть выражение такое, когда украдите э, у миллионера, мечта многих людей, все деньги, и пройдет 5 лет, и у него все равно будут все деньги. То есть все заключается не в том, что мы забрали эти миллионы, а в том, как он мыслит. И классическая модель образования, она сводится к чему я хочу научить своих студентов, и чему учится специалист, это здесь, я надеюсь, нормально видно. Первое — это получение информации. Мы подробнее сейчас рассмотрим все эти моменты. Следующий момент — это оценивание информации и использование информации. То есть, казалось бы, такая простая штука, зачем я рассказываю этот доклад. Первый момент, чего я хочу научить студентов, это то... Ну вот я не знаю, почему, с чем это связано. Может быть, это такая деформация в школе идет или в университете. Когда у меня студент спрашивает какой-то вопрос, я говорю, в гугле. Все вопросы, в принципе, есть в гугле. Ну, если по вашему, вы, наверное, Яндекс.Сити, да? Я просто из Одессы, и не знаю, как вас принято назвать. Но у нас в основном это гугли. То есть все ответы банально... Я иногда просто скидываю ссылки. У людей уже есть готовая база знаний, им просто нужно зайти в интернет. Там очень много всего, причем некоторые люди стараются и пишут бесплатно все это, а некоторые этим не пользуются. Вторая по получению информации плохая новость заключается в том, что э, огорчает многих студентов, что информация никогда не заканчивается. То есть при всем желании, если вы пересчитали что-то одно, у вас появится что-то другое, кто-то опять напишет какую-то статью про какие-то конверсии, опять выкатит что-то новинку какую-то, и вам нужно с этим всем разбираться. И мне это напоминает, когда вы крутите педали велосипеда. Вы ездите на велосипеде до тех пор, пока вы крутите эти самые педали. Если вы перестанете крутить педали то все, вы просто упадете на велосипеде. Вы, конечно, с горки падите. И еще один момент: то, что мы выступаем в то время, когда спасение утопающего это дело рук самого утопающего. Получается, что никто... Я учу студентов тому, что никто не придет, добрый дядя, такой привет, я все знаю. Вот тебе здание про конверсию, вот тебе это. Ну такого не будет. Вам приходится всему разбираться сам, самим. То есть наверняка вы встречались в такой ситуации, когда вы хотите что-то изучить, а никто про это не знает. И вы садите за справку, начинаете читать справку и сталкиваетесь с тем, что вы начинаете под эту справку засыпать. И справка, она такая, она новую информацию усыпляет. То есть получение информации, оно очень важно для специалиста. Если он не будет этого делать, то он просто будет откатываться назад. Его будет отбрасывать назад, потому что все новое-новое будет появляться не сможет охладить. Следующий момент, это критическое мышление. Это всему не доверять, не доверять ничему, подозрительно относиться к любой информации, потому что все... я стараюсь делать так, чтобы у студента была возможность всему подвергнуть сомнению, даже преподавателя, в том числе. То есть я иногда делаю ошибки в заданиях, специально, нарочно, чтобы студент потом нашел и сказал, ты запорол здесь, если студент не, за... не находит ничего, то я говорю, вы знаете, я там запорол, а вы ничего не нашли. Потом у него просто вырабатывается определенный навык, когда он знает, что что-то может быть не так. В любой системе что-то может быть не так. Если вы не ограничены рамками, если вы прочитали, что, например, показатель качества строится на целевой странице, и вы потом смотрите, что может быть это и не совсем-то и правда когда у вас появляется новый опыт, для этой цели вам и нужно подвергать все сомнения, то есть относиться ко всему с недоверием, тогда информация у специалистов будет чище, скажем так. И следующий момент, это, понятное дело, оно соотносится со всем этим, со всем предыдущим, это тестирование. Тестировать, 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 как нам завещали все справки, все возможные. Если вы не тестируете, то вы тоже умираете. Ну, такой есть определенный закон. Но здесь заключается в том, что любую информацию, которая информация к вам приходит, вам нужно пропустить ее через себя. Попробуйте покушить Вкусная кухня в гугле там, да, вкусная кухня в гугле, я просто первый раз в гугле кушаю, поэтому наслышан. И да, я попробовал, я понял, что да, тут вкусно, значит можно с этим работать. Сейчас я перейду к типам Какие есть типы мышления? То есть, казалось бы, такая простая специальность, но в ней нужно много чего делать, как оказывается. Первый момент это творческое мышление. Я стараюсь, чтобы у студентов развивалось творческое мышление, чтобы они думали вне рамок. Это нарушая правила, кули-сигареты, употребляя наркотики. Ну, вот как бы примерно из этой сферы. И я пытаюсь им объяснить, что тот пути из пункта А пункт Б, его просто не существует. Пути может быть все возможное количество. Может быть, вы видели, когда-то был такой мем, как я думаю, как я достигну успеха. Там такая ну, как бы стрелка такая прямая. Как на самом деле я думаю, как я достигну успеха? Ну, и там такая кривая. Здесь так же самое, вы можете достигнуть цели абсолютно разными путями. Если студент это поймет, то у него будет вырабатываться свой стиль, что особенно приятно. Но если вы можете задать вопрос, окей, я, я не творческий, я не могу даже ничего придумать, написать, я даже копирую, когда поздравляю кого-то с днем рождения ВКонтакте, я копирую просто чей-то стих не вставляю. Но здесь появляется очень простой момент, это копировать. Великие художники крадут, как говорится, и в этом нет ничего зазорного, если у специалиста не выработан свой стиль, то он просто начинает кого-то брать по кусочкам. У него появляется, трансформируется что-то постепенно свое. Это очень забавно наблюдать, когда некоторые специалисты без готовых Модели они могут просто работать на каких-то определенных обрывках знаний других людей. То есть есть такая универсальная, универсальная позиция. Ну и то что, то, что вы знаете, это техническое мышление. При всем, при всем красивом там смотрите, как я навожу мышку на этот баннер, он начинает играть. Вам нужно разбираться в технических моментах. Я вижу здесь много девушек, я не знаю, как им дается все это, все это дело. Я сам гуманитарий, мне вообще очень тяжело даются технические моменты. И это никому не говорите, что вы разбираетесь в компьютерах, да, ты компьютерщик. А чем ты занимаешься? Я занимаюсь контекстной рекламой. Ну, компьютерщик ты, ну, как бы, все сводится, в принципе, к диалогу такому. Если вы, если вы технически не подкованы, то вы будете слабеть. То есть ваши конкуренты, ваши сотрудники, с которыми вы боретесь за какой-то проект, они, если они технически подкованы, они будут круче. Как развивать себя технически, может задаться вопрос, то есть как я прививаю а, насильно, знаете, насилие, насилие воли, когда ты, тебе нужно там худеть или еще что-то куда-то пройти, и ты говоришь, я не могу больше, нет. Или ты сидишь, сидишь на работе, тебе нужно сделать проект, и ты говоришь, я не могу, но надо, есть такое слово надо. Когда вы делаете через силу, вы будете засыпать, да, вы будете, когда разбираться в чем-то скучном, у вас будет клонить может быть, у кого-то было, когда они начинают кунять, им хочется спать. Но будьте к этому готовы, такая специфика мозга, он пытается вас уступить вам хочется все время пере, пере... А что там новое? что там новенькое в ВКонтакте добавилось. Там? Когда мне сейчас нравится, я объясняю вот теорию, когда говорят, смотрят фильм или телевизор и отвлекаются на мобильный смартфон и телефон, да просто скучно по телеку, а там интересно, что там мой знакомый, где он и где он затвитился. То есть такое объяснение. Ну и сводится ко всему это а, стратегическое мышление. Стратегическое мышление очень важно в нашей специальности. В нашей специальности я говорю сейчас про специалиста по контекстной рекламе, я не знаю, может быть, здесь есть другие специалисты. Те, которые занимаются январь. Но в нашей специальности, которая занимается это, стратегическое мышление, оно более важно. И простой пример, который пытаюсь рассказать студентам, как развить в себе стратегическое мышление, это начать с жизни. Пример, когда я утром стою, у меня, например, есть пакет сока. И я хочу сделать горячий бутерброд. Знаете, горячий бутерброд это хлеб, масло, и оно там заварилось. И, ну, как бы, да, знаете, у вас тут так едят. <сínt> <сínt> ну, и там горячий сыр сверху. И с маслом, да. Ну, и с чем-то еще колбаской там поварить. И у вас, у вас, у вас есть два действия. Вам нужно выпить сок и сделать этот бутерброд мы так немножко маленький интерактив, то есть я смотрю, так, еда переваривается, я прям слышу звуки, все засыпает. Кто с чего начнет? Ну, можно так с аудиторией чуть, пообщаться. Кто начнет с сока, кто с бутерброда? Кто может это? Бутерброда. Бутерброда. Сначала сделать, потом, потом поставить микроволновку, выпить сок. Не, yeah, вы на шаг впереди всех, <салкивается> всех вот, кто вне этого <салкивается> зала. Да, все очень просто, потому что некоторые думают, что сначала они наливают сок, а потом ставят бутерброд. То есть цепочка. У вас есть два действия. Вам нужно оценить, какое действие приведет к эффективности. Все банально объясняется. Вы просто думаете чуть-чуть наперед. Вы чуть-чуть заглядываете в будущее. Заглядывать в будущее очень как-то не хочется. Заглядывать в будущее. Ну и следующий момент это хорошо, что здесь здесь очень много вам просто не видно, здесь очень много мониторов, которые показывает мне, что я вам рассказываю. Мне это не дает сбиться, потому что после обеда тяжело. А, мыслить как пользователь. Я так, чтобы фигурально нарисовать, происходит, когда человек он занимается контекстом, он занимается интернет-маркетингом, он такой классный, он конверсии, там, ассоциированные конверсии, вот эти сыпят терминами, вы находитесь где-то примерно тут. А где находится ваш клиент, как вы думаете? Нет. И вот вы приходите и говорите ему социальной конверсии через квадрат, через квадрат, и он смотрит и говорит, что, ну как бы, ты дебил. Поэтому вы выступаете менеджером, и самая страшная задача заключается в том, что вам нужно общаться на их языке. Если вы уйдете в вот эту профессиональную деформацию, знаете, я когда-то работал в мебели, и я в любой кабинет, который заходил, я смотрел на мебель, О, хороший шкаф, там хороший Здесь так же самое, если вы перестанете говорить на простом человеческом языке, вас просто никто не будет понимать. Второй момент, как вы думаете, вот вы делаете рекламу? Вы делаете рекламу уже, да? Тут много делают рекламу, там моя вот эти все штуки. А для кого вы ее делаете? Как вы думаете? Я специалистов, правильно? Да, отвечает не зала. Нет, вы делаете ее для людей. Вы делаете ее для людей и. Когда человек, специалист, уходит в вот эти дебри в технические, он думает, вот сейчас я там все вот это вот сделаю, он забывает иногда про простого пользователя. Я, например, выходец, выходец, как звучит, выходец из продаж, то есть я не айтишник профессиональный, куда да, заросший, там, там все пахнущий, вот это вот все родился. Нет, я переучил себя на айтишника, и мне очень просто понимать логику пользователя. А как вы думаете, как пользователь вообще, какая у него логика? Может быть, кто-то знает? Может, выкрикнет? Нет ее. Правильно. Логика, логики нету. Пользователь в основном, то есть как я стараюсь тоже объяснить студентам своим, пользователь, он реагирует. То есть, по сути, если он заходит в, в Google, чуть другое слово не сказал, заходит в Google, и он видит объявление. Он такой, ну, какое объявление? А там скидки. Он такой, надо подумать. Он берет чай, ходит и думает, на какое бы объявление ему кликнуть. представляете себе эту картину? Он просто реагирует. Поэтому нужно относиться к пользователям. Не забывать, что пользователи это пользователи. Здесь должна была быть картинка чайника, но не буду, конечно, так, а пользователи. К чему я говорю про такие глобальные вещи, и кто-то мог подумать, слишком уж как-то жирно ты все рассказал. И творческое мышление, и техническое мышление. Я понял один простой момент, когда учил много ребят, причем я учил у менеджеров, учить менеджеров, это очень непростая задача, я тут сказал, учить контексту менеджеров, которые мыслят по менеджерам. И я понял, что порог входа в контекстную рекламу гораздо ниже. Вот если, если бы я сейчас все ну, я не буду, конечно, этого делать. Всех бы учил бы сейчас программирование, то больше половина бы сидела бы и не понимала, что происходит, и ушла бы далеко. Но если бы учить контекстной рекламе, то порог был бы больше. То есть людей больше бы больше бы людей поняли бы контекстную рекламу. И это очень забавно, что контекст он иногда выступает как отражение специалиста. Вот я ни в коем случае не хочу задавить индивидуальный специалиста, сказать делать так и больше ты никогда так больше не будешь делать. У каждого специалиста свой стиль. Кто-то подходит как маркетолог, кто-то как он хочет все автоматизировать, он хочет настроить все автоматизированные правила, API и всякие другие страшные слова. То есть у него задача примерно такая стоит. Другой наоборот, он творческий, он такой, ой, интересно, что я возьму маркетинг запущу на, на ремаркетинг туда. То есть у него он не ограничен рамками. Каждый в контексте находит то, что вот его прет. Но супер классный специалист, который такой эпический, он должен содержать в себе большинство качеств, потому что разные стадии задачи, они требуют разного подхода. Теперь немножко о частных случаях, которые я встречал за годы своей практики, это про точку опоры. То есть все хотят уверенность в завтрашнем дне. Вы хотите уверенность в завтрашнем дне? Я хочу уверен на завтрашнем дне, но в контексте ее нет, правильно? Или вы не согласны? Как вы Есть в контексте уверен на завтрашнем дне? Завтрашний день? секунд да. с нами поговорить? Ну, на самом деле никакой стабильности, ничего этого нету. И я пытаюсь это объяснить, что, к примеру, там год назад расширение объявлений не играли никакой роли. А сейчас пришли расширение объявлений, и, о, боже, нужно еще дополнительные ссылки добавлять и ты тянешься к мышке еле-еле добавляешь там эту дополнительную ссылку то есть правила игры они постоянно меняются Она, знаете как э, э, птица счастья я никогда ее не видел она просто выросла на всяких сказках она все время летает она все время меняет свою дислокацию и тебе нужно тоже все время менять свою дислокацию здесь так же самое если ты привязан сильно к чему-то то это плохо то есть тебе нужно все время меняться примеры жизни я все время привожу примеры жизни он такой очень жестокий мы все стареем. Мне вот сейчас 30 лет, и когда было мне 20 лет, я думаю, да, что 30 лет, это полная фигня, я буду бегать и скакать. Но время носит свои коррективы, и так же самое, как в жизни, очень контекст похож на жизнь, такая сравнить. Так же самое и в контекстной рекламе все время все меняется, все изменяется. Поэтому если вы не будете, дурацкое такое слово, держать руку на пульсе, это надо найти еще пульс то вы будете просто отставать. То есть студент должен понимать, что он работает в сфере, которая полна изменений. И она нестабильна. Стабильности нет. Да? Хорошо. Следующий момент это сочетание в себе внимания к деталям. Ну, наверняка, может быть, кто-то забывал поставить где-то точку, опечатку и сливался в бюджет. была такая практика? Или забыли что-то, ой, я забыл выключить, или что-то там такое запятую где-то. Ну, в общем, если у вас не было, то у меня такое бывает. И я взял себе за правило просто перепроверять второй раз, чтобы было сучок. Здесь, когда ты работаешь на крупных проектах, у меня был такой пример, когда студент, не студента а коллега, он просто забыл кое-что там поставить, кое-где, как говорится. Слил очень запятую, да, да, он слил очень много денег, Поэтому, если у вас не будет внимания, вы будете заспать и у вас будет много делать ошибок, то в этой сфере вам будет очень тяжело. Вы будете все время говорить на клиента, ну да, там, да, я зато старался. Как бы примерно так. Но при этом, помимо того, что вам нужно сосредоточиться на деталях, вам нужно держать общую картину. Эта задача тоже непростая. Вам помимо, у вас, например, я не знаю, сколько в среднем ведут, в среднем в Украине один специалист ведет, ну как бы это такая цифра с потолка взята 10-20 аккаунтов. У вас сколько? Да. Да? В зависимости есть аккаунт, который ведет 5 человек. Ага. А есть аккаунт, как, как да. человек, ведет 5-10-20. Вот куча-куча-куча на вот направлений, и вам нужно все это держать у себя в голове. Это непростая задача. Помимо того, что нужно посмотреть, нигде ли ты там не поставил лишнюю запятую или точку или опечатку, тебе же нужно еще держать все эти аккаунты в голове. А, ну, я вижу здесь много девушек, девушкам это проще. Мне очень тяжело все это делать. И поэтому эм, вот следующий пункт вытекает из другого, это многозадачность. Я сразу пытаюсь объяснить ребятам и девочкам, у меня в группе мальчики и девочки есть, что если вы хотите, знаете, я начну делать новое дело. Ты закрыл, закрыл, закрыл все и начинаешь работать. Нет, в нашей сфере такого нет. У вас постоянно будут кто-то писать Ваську, кто-то тебе будет стучать, подходит аккаунт-менеджер и говорит, я хочу это, почему мои объявления не показываются? То есть у вас будет все время среда, она такая немножко стрессовая, и нужно быть многозадачным. Не нужно одновременно одной рукой запускать компании, левой ногой, правой ногой что-то там переключать. Все время нужно быть в динамике. Ну, такая непростая задача, но она решаемая. Решаемая с практикой, конечно. Я уже почти подхожу к концу финальному это то что самое важное для специалиста причем начинающего студент который входит только на путь контекста ему нужно уяснить одно правило вот если вы наверняка учились наверняка вы были начинающими вы думали да не я этого клиента не возьму он слишком ну я не работал с этой сферой правильно но по сути вы не можете работать с каждой сферой вы не можете получить experience везде тем более этот экспириенс меняется постоянно. То есть вы не можете все время быть и везде и все знать. И здесь самое такое важное правило, которое мне, кстати, натолкнуло, у меня тоже была неуверенность. Я был очень неуверенным. Здравствуйте, меня зовут Сергей, я был неуверенным специалистом. И мой начальник просто в какой-то момент дал мне такого хорошего пинка. Он говорит, давай, иди и делай. И здесь вытекает предпоследний пункт, это уверенность, взятая не на чем. То есть вера в то, что ты можешь разрулить этот аккаунт, что ты справишься с этой сферой, что у тебя получится и все у тебя будет хорошо. Но это не так просто взять. Чем отличает э, специалист, который провел там, сотни компаний от новичка? Тем, что просто у специалиста есть уверенность. Я напорол очень много, поэтому я уже уверен. Ну, как бы, ему уже, его уже ничем не удивишь. А новичок, он еще свои как бы, шишки не набил, поэтому ему тяжеловато с этим всем справиться. Здесь очень важный момент. Если когда долго готовишься, то ты просто можешь постареть в какой-то момент и не завести никогда аккаунт своей мечты и свою компанию мечты. Поэтому вот этот момент, он моральный. То есть, казалось бы, я могу дать специалисту любые инструменты, могу рассказать фишки, делать альфа-бета компании, запуская конверсии такие-то. Но по сути, если он будет бояться, да, то у него ничего не получится. Просто никогда не запустит эту компанию, потому что скажет, да, не я как-нибудь уже в другой раз. И мне нравится это выражение. Брюс Ли я не буду из того, кто изучает 10 тысяч различных ударов, я буду из того, кто изучает один удар 10 тысяч раз. Все сводится, это, кстати, есть теория 10 тысяч часов, может быть, кто-то слышал там такая, что если ты что-то долго куда-то стучишься, то тебе в конечном итоге откроют. И этот момент тоже очень важный, Специалисту просто нужно жить своим делом. Это банальный, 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 банальный очень совет. Если вы, не, если вы уделяете этому часик в день, я получу контекст рекламы всего лишь часик в день, то вы не станете профи в этой сфере. И вам нужно этим жить, потому что есть, мне нравятся люди, которые не знают все, но не знают ничего. Это интернет-маркетологи у нас называется так. Когда ты вроде бы ты знаешь все инструменты, ты владеешь всем, всем, всем чем угодно, но по сути ты не владеешь ничем на таком уровне, когда у тебя спросят какой-то такой сложный вопрос, ты скажешь, да нет, как бы, я такого не проходил, я такой не знаю, что я знаю, как там сделать это. То есть, по сути, все сводится к тому, что когда ты живешь этой сферой, то ты становишься специалистом даже иногда против своей воли. Вот такой момент. Вот как раз в сообществе Эдвардс будет Петр рассказывать. Там нарабатывается очень много виртуального, такой, виртуальной работы, и даже вы можете не вести аккаунт, но вы можете очень много всего знать. И на этом у меня, как бы это странно не звучало, все. Спасибо вам.